Да, было. Ой-ой. Ой. Боже, боже. Думаю, какой-то дым идет оттуда. Смотри, вообще видимость нулевая. Смотри, так надо, прикольно. Ты посмотри, вообще не видно ничего. Видимость нулевая. Боже. Какая? Водители, смотри, как медленно едут. Смотри, вот так, ну вот так сверху, так прикольно. Да. Не, когда тут было ничего не было снега, а там дым, такая туча идет. Думаю, что там такое? Топят, что ли, каким-то дымом? О, смотри. Офигеть. Ребенка тащит, он на самокате выехал кататься. Прикольно. Ой, такого я давно не видела. Это что за листья с тополей? Откуда они взялись? Посмотрите, что происходит. Ну, деревья. Вон оно, посмотри, кружится. Ты видишь этот, смотрись? Вон, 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 на земле. Кружатся листья там. Такой был заверюха был. Да, птички бедные. Врачи улетели. Врачи прилетели, врачи улетели. А подруга идет, читает. Да, зрелище было еще там.